Дунай. Европейская Амазонка. Леса, разливы, морозы. Река Дунай – это колосс. Европейская Амазонка со своими собственными сезонами и настроениями. Разливы и заморозки, летняя жара и осеннее изобилие формируют жизнь многих животных, называющих эту реку домом. Для некоторых Дунай – это естественная среда обитания круглый год. Другие же остаются здесь только когда растят детенышей. Люди уже 1000 лет живут на берегах этой непредсказуемой реки. За это время они изменили ее берега, построили города и преобразовали Дунай по собственной мерке. Поток закован в смирительную рубашку бетонных набережных, чтобы избежать разливов. Естественный речной пейзаж преобразован в технологичное судоходное русло. Но Дунай был и остается совершенно особой рекой, пересекающей половину Европы. Имея 3000 километров в длину, он течет от Шварцвальда, Черного леса, до Черного моря, а его притоки проходят через значительную часть континента. На своем длинном пути через продуваемые всеми ветрами долины или мимо увенчанных снегом горных вершин, Дунай встречается с экстремальными погодными условиями. И близость к Альпам делает его одновременно непредсказуемым и опасным. Когда сюда врывается масштабный Атлантический фронт низкого давления с северо-запада, он прижимает к горным склонам огромные гряды облаков. Так как через горы они пройти не могут, то изливают весь свой запас воды за несколько часов. Неуправляемые потоки воды устремляются вниз по склонам гор и врываются в долины. Неожиданно на всех реках начинается половодье. Огромное количество воды устремляется в Дунай, и его уровень значительно повышается. Вода размывает берега и выворачивает деревья с корнем. Река разрушает все на своем пути. Затем вода вторгается и в человеческие поселения на берегах Великой реки. Всего за несколько часов Дунай может причинить огромный ущерб. Самый разрушительный потоп 20 века случился в 1954 году. «6 июля этого года фронт низкого давления с Северного моря достиг Баварских и Австрийских Альп. Он сопровождался особенно сильными осадками. Результатом стали ужасающие наводнения. Пожарные команды работали круглосуточно. Людей спасали из их собственных домов и эвакуировали вместе с питомцами и домашним скотом.
Но есть и другой способ пережить наводнение. В Хорватии, укрытый среди прибрежных лесов Савы, находится природный парк Лоньско поле. Здешние деревни расположены в пойме одного из самых крупных притоков Дуная. Уровень воды здесь может в одночасье подниматься до 10 метров. Однако местные жители не борются с рекой. Они научились жить с ней в гармонии. Поселения состоят из живописных деревянных домиков. Дерево для их строительства берут из окружающих деревни дубрав. Если это необходимо, эти многовековые дома могут быть разобраны и возведены в другом месте. Здесь люди не сражаются с рекой. За несколько поколений они научились к ней приспосабливаться. Весной жители деревни Чигач просыпаются от шума. Это прилетают аисты, чтобы поселиться в гнездах на крыше каждого дома. Жители Чигача не представляют себе жизни без этих летних гостей, а затопленные леса и пастбища смогут прокормить аистов и их детенышей. Во время половодья река может разлиться среди лесов и естественных болот. Стоит массам воды распределиться по большой поверхности, и их сила сломлена. Теперь вода приносит не разрушение, а жизнь. Прекрасные условия даже для домашнего скота. Туропольские свиньи обожают плавать и прогуливаться по затопленным территориям в поисках пищи или барахтаться в теплой грязи. Эти свиньи живут на воле, как и другие дикие животные, и потоп их совершенно не беспокоит. Уже поздняя весна, но уровень воды еще высокий. Большая часть этих земель была под водой в течение многих недель. Это идеальные условия для размножения карпов. В сухие периоды здесь растут дикие цветы. В половодье же это территория для нереста. Во время брачной церемонии карпы неистово трутся телами друг от друга, пока самка не мечет икру. Взрослые зря времени не теряют. Они должны закончить спаривание, пока уровень воды не спадет. Через несколько дней из икры уже вылупятся миллионы мальков. Также пришло время и для щитней. Они годами могут находиться в состоянии покоя, не вылупляясь из цист. Но лишь только в половодье их покрывает вода, из цисты сразу же вылупляется личинка. Через несколько недель они повзрослеют и начнут спаривание, и их цисты снова останутся здесь в ожидании следующих крупных наводнений. Жителям этой местности нужно смириться с постоянными изменениями. Этим карпам не удалось вовремя покинуть пастбище. Теперь они остаются здесь, отрезанные от реки. А вот дикие кабаны приспосабливаются гораздо лучше. Они одинаково хорошо выживают и на суше, и в воде. Когда область высокого давления снова приходит в Центральную Европу,
Сава медленно возвращается к своему более умеренному состоянию. Точно так же, как и на затопляемых территориях Савы, аисты селятся и вдоль реки Марава. На берегах этой реки располагается самая крупная в Европе колония аистов, гнездящихся на деревьях. Раньше почти все аисты строили гнезда на деревьях, но со временем многие леса были вырублены. Аисты в полной мере пользуются всеми преимуществами отступающих вод. Эти влажные пастбища – идеальные охотничьи угодья, особенно в сезон спаривания. Аисты находят в полях мягкую увядшую траву и приносят ее в гнездо для своих птенцов. Но не для того, чтобы их накормить. Они используют траву для обивки гнезд. Каждый год аисты возвращаются на одни и те же места. Эти птицы никогда не прекращают строить свои гнезда, так что те могут достигать нескольких метров в высоту и веса в несколько тонн. В начале каждого сезона спаривания гнездо ремонтируется и расширяется. Заболоченные леса уже более века служат домом для этой колонии аистов. Но высоких крепких дубов здесь остается все меньше. Смогут ли будущие поколения аистов вырастить своих птенцов, лишившись этих деревьев? На Дунае сезон спаривания в самом разгаре. Колпицы, малые белые цапли и бакланы спариваются в смешанных колониях. И в каждой семье голодные рты требуют пищи. Одновременное спаривание обеспечивает безопасность. У расхитителей гнезд не остается никаких шансов, когда за ними следят сотни внимательных глаз. А детеныши хорошо защищены, укрыты в зарослях тростника. Эти пеликаны спариваются в самом известном в Европе птичьем раю. Дельта Дуная. Самая крупная заболоченная территория Европы. Огромный лабиринт лесов, озер и плавучих островов. Год за годом пеликаны прилетают сюда, чтобы вырастить птенцов. Это одни из самых больших колоний пеликанов вне Африки. Пеликаны организуют что-то вроде детского сада. Эта группа птенцов охраняется несколькими взрослыми особями.
Когда взрослые отправляются на рыбалку, несколько более опытных птиц всегда остаются следить за птенцами. Обычно пеликаны охотятся группами, состоящими из нескольких дюжин особей. Воды дельты обеспечивают богатый улов. Пеликаны сгоняют рыбу в стаи, до тех пор, пока не смогут заглатывать ее, не прилагая труда. Горловой мешок пеликана может вмещать до 13 литров воды. Пеликаны перекрывают свой пищевод, чтобы туда попадала только рыба, а не вода. В особенно богатых рыбой местах птицы собираются в группы, чтобы скоординировать свои действия. Затем они возвращаются в гнезда, чтобы накормить птенцов. Несмотря на суматоху детского сада, родители всегда находят своих детенышей. Они отрыгивают рыбу в горловой мешок, откуда голодные птенцы легко могут ее достать. Летом ужасная жара и высокая влажность могут стать причиной сильных и неожиданных гроз. Начинаются проливные дожди. Это мешает пеликанам. Однако территории дельты так обширны, что уровень воды почти не поднимается. Но эта бурная погода распугивает рыбу. После шторма над поверхностью воды, кажется, ничего не изменилось. Но теперь ловить рыбу пеликанам гораздо сложнее. Для себя и своих птенцов им нужно поймать более 2 килограммов рыбы в день. Но согнать рыбу в стаю теперь не так-то просто. Поэтому пеликаны меняют тактику. Из материковой части они устремляются к берегу моря. Взлететь с поверхности воды – непростая задача для таких больших птиц. Но поднявшись в воздух, они могут использовать термики. Всего несколько взмахов крыльями, и они безо всяких усилий парят в воздухе, преодолевая дальние расстояния, чтобы достичь мест рыбной ловли. Все больше и больше птиц собирается на песчаных отмелях дельты и начинает ловить рыбу на мелководье Черного моря. Пеликаны шлепают ногами по воде, чтобы согнать побольше рыбы. Птенцы уже подросли.
и теперь учатся вести себя в воде. У них осталось совсем мало времени. Уже в начале августа они вместе с родителями должны отправиться в долгое путешествие в Африку. Рано утром над рекой поднимается туман, а это значит, что лето заканчивается. В лесах вдоль Дуная начинается сезон гона. Самцы оленей возбуждены и агрессивны. В следующей неделе у самок не будет ни минуты отдыха. К осени зоны затопления в Лоньско-поле высохли. Тропическое буйство лета осталось в прошлом. Теперь фермерам нужно подкармливать диких кабанов. Животным надо накопить толстый слой подкожного жира, чтобы пережить зиму. С ледяными ветрами из Сибири на Дунай прилетают журавли. Около 100 тысяч птиц летят в пусту. Здесь они могут извлечь всю пользу из последних осенних деньков. Они провели лето в Заполярье и сейчас вместе с птенцами направляются в Африку на зимовку. Но они останутся еще на пару недель в этих орошаемых Дунаем венгерских долинах, чтобы отдохнуть и пополнить запасы энергии. Хотя урожай уже собран, в долинах и полях пусты для них найдется достаточно пищи. Каждый вечер они покидают сухие поля и возвращаются к защищающим их водам. Венгерские долины – это ковер из плодородных заболоченных земель, питаемых Дунаем и сетью его притоков. Мелкие соленые озера Пусты обеспечивают журавлям защиту от хищников.
Дни становятся короче, а ночи холоднее. Журавлям скоро пора будет двигаться дальше. Этим утром волнение птиц особенно ощутимо. Время пришло. Как по команде, все птицы взлетают и направляются на юг. Впереди их ждет долгое и опасное путешествие. Не все вернутся сюда следующей весной, чтобы снова отдохнуть уже перед полетом в Арктику. Когда журавли улетают, пусто становится тихой и опустевшей. Дунайскому тритону тоже пора покинуть мелкие озера. Но его путешествие слегка менее значительно. Он ищет трещинки в грязи. И как только найдет подходящую, спрячется в нее до прихода весны. На Дунай прилетает новая стая перелетных птиц. Сотни гусей собираются посреди реки. Как и журавли, они прилетели из Заполярья. Но они останутся зимовать здесь. Белград. Несколько месяцев назад, во время половодья в районе слияния Савы и Дуная, в городе случилось наводнение. Теперь он во власти зимы. Но даже пронизывающий холод не отпугнет перелетных птиц. Стая за стаей они прилетают в самый центр города. Каждый вечер стаи малых бакланов летят против течения реки с мест кормежки к безопасному центру города, где могут отдохнуть на высоких деревьях. Еще не наступила и середина зимы, а температура уже ниже нуля и постоянно падает.
Когда сюда приходит антициклон из русской тундры, температура может целыми неделями держаться в районе минус 20 градусов. Ледяные ветры дуют вдоль русла реки, и холод усиливается. Дунай начинает замерзать. Лед собирается в воде. Пока река полностью не покрывается ледяными доспехами. Дунай скован льдом на всем своем пути через Румынию, Болгарию и Сербию. Это самая холодная зима за 40 лет. Замерзло даже Черное море. Суда и баржи остаются на месте целые недели. Зима безжалостна. Она вынуждает даже лесного кота неуверенно выйти на лед. Нельзя оставить пропадать тушу самки оленя, когда пища достается с таким трудом. Клубящийся кристаллический туман разглаживает лед метровой толщины и придает ему форму. Ущелье теснины и железные ворота тоже скованы льдом. Застрявшие здесь суда и баржи нужно освобождать с помощью ледокола, пока их не разрушило давление. Дунай замерз даже в Вене. Когда в свои права вступают снег и лед, характер реки меняется. Летнее изобилие уступает место жесткой борьбе за жизнь. Несмотря на холод, семье выдр удается достать рыбу. А вот цапля сейчас не сможет порыбачить. Цапля осторожно приближается к выдрам. Отчаянный голод заставляет птицу рискнуть побороться с выдрой за кусок рыбы. Но на этот раз еды она не получит. Подо льдом жизнь течет медленно. Даже самы, жадные хищники, собираются в группы и остаются практически без движения. Мороз охлаждает их мышцы и мозг, погружая их в летаргическое состояние. Миновала середина зимы. Каждый день солнце пригревает все сильнее, и его сила чувствуется на всем протяжении реки.
Когда начинается вскрытие льда, все происходит очень быстро. Уже через несколько часов Дунай освобождается от своих ледяных доспехов. Из-за таяния снега воды становится больше, и река выходит из берегов. Прибрежные леса снова затоплены. Время спокойствия прошло. Шум и гвалт возвращаются на реку. Это сигнал для остромордых лягушек. Тысячи лягушек устремляются в свои нерестилища. На несколько дней самцы приобретают ярко-голубой окрас, и чем больше самцов, тем ярче и насыщеннее их цвет. Приход самки провоцирует мгновенную реакцию. Если самцу удается поймать самку, он ее просто так не отпустит. Благородство у лягушек не в почете. Если за одну самку сражается слишком много самцов, то ее могут продержать под водой так долго, что она утонет, став жертвой их борьбы. Эти мрачные сцены – порождение инстинкта размножения, необходимости передать свои гены. Даже если самка умрет, ее икра будет отложена и оплодотворена. Эти голубые лягушки ни перед чем не становятся. Они вцепятся во все, что движется, даже в жаб. Жабы спасаются бегством. Самка берет на спину меньшего по размерам самца. Но они никак не могут избавиться от сверхусердных поклонников. Теперь цапли наконец-то могут выбирать из изобильного меню. Стоит просто сунуть клюв в воду. С весной на всем протяжении Дуная снова расцветает жизнь. Сотни и тысячи птиц возвращаются, чтобы вырастить птенцов в этих водных джунглях. Плавучие ковры кувшинок – отличное место для крачек, чтобы вырастить потомство. Здесь они спариваются, и их птенцы рождаются на листьях кувшинок.
самого первого дня жизни их существования неразрывно связано с водами Дуная. Из поколения в поколение дельта Дуная создавала для них богатые охотничьи угодья. И если повезет, следующей весной эти птенцы будут приносить пищу своим собственным детенышам. На своем долгом пути к дельте Дунай проходит и создает множество необычных ландшафтов. По мере смены времен года река снова и снова меняется. От буйных паводков к щедрому летнему изобилию. От смертельного зимнего холода назад к паводкам. Долгие века эта река формировала природу и цивилизацию континента. Будем надеяться, она навсегда останется такой же. Огромным потоком, проходящим через всю Европу, соединяя разные миры. Программа озвучена студией Арк ТВ. Текст читал Дмитрий Полиновский.